Прекрасная погода сегодня в океане. Гуляют сардинки по солнечной бане. Упругие потоки несут нас по гольфстриму. Быть сардинкой чудесно, нестерпимо. И даже если нас сегодня съели, случается и такое, в принципе, неплохо. Ведь мы и не заметим, а нас едят тюлени, и нас едят пингвины. Мы сочувствуем этим ребятам. И все другие птицы сардинок любят тоже, потому что мы вкусные. Люди нас ловят в промышленном масштабе, но мы не унываем. Мы брюшком вверх всплываем, всплываем прямо к солнцу. Мы плаваем все вместе и все друг друга знаем. А в море так красиво, всегда плавай с нами. А мы в воде не тонем, и мы нигде не тонем. Остановись мгновенье. Что вы считаете?